Большое значение. Я пять лет назад делал Запад, мне не дали информацию. Я сейчас сделала Запад, мне тоже не дали этой информации. То есть я так подозреваю, что, что это там какая-то секретная информация, которую от нас хотят проховать э -э Как-то нечаянно 5 лет... Это за 2009 год мне попала информация, э -э скажем так, из неофициальных источников. Э -э по видам заболеваний дыхательных путей, кровоутворящих, сердцево-судинных, там так было написано, порывище среднюю по область. Ребят, у нас, как мы всегда считали, не такой уж ужасный город, как Макиевка и Горлова, есть пострашнее, и Северодонец, где огромные химические предприятия. Почему у нас такая заболеваемость? Я, а все ионка, лучше. ионка. Ионка. превыщу все показатели по видам заболеваний среднеобластные А вот это уже проблематика гоздрого дела и обязанность там еще до э, экологичных пытаний. Вот если вы правильно изучите. Вот, вот это третий вопрос. Ну и давайте наконец-то все э, мы уже как бы на финише, я надеюсь. Выпрацювание рекомендаций громадской для забезпечения прав громадян щодо отримания медичной допомоги. Ряд таких рекомендаций разрабатывали, готовили, агенция, и она готова нам их презентовать и что-то уже сделать расскажет. А осталось. еще за список количества медицинских работников по учреждениям что тоже какие-то скаженные данные нету. Должна быть. По это потому что при... это же опять же, же... Расписание вот здраво, каждому... не сводит информацию, не анализирует, не планирует. Это Заработная это... плата это же основной расход, доход, это расходы расход, по предприятию. Да. И второй это закупка, это переменные расходы, закупка медикаментов, лекарств, медицинского оборудования. Нужно, нужно по каждому а, как с как кредит, должен сходиться. Тут непонятно. Еще не дефрит, там не еще не одна проблема, если глубже есть. Просто у меня эту бумажечку забрали. Я попросила у них, чтобы они мне дали, на какую больницу сколько выделено, чтобы почитать, сколько бюджета... Конечно. Вы знаете, очень разно. Одна больница, например, на канцелярские товары получила, вторая не получила. Почему? У меня такое подозрение, что там тоже по принципу главврачу одному больше, если выделяют из бюджета, он должен принести откат. Он Понимаете, как, как, на чем-то сэкономить Да, да, а он уже там думает, на чем он, он там вот сэкономит да. чтобы потом отдать и деньги. Ну, я только так себе, мол. почему эта больница на канцелярские товары получила, а это нет. И, и той надо врачам писать, и особенно поликлиникам, да, постоянно пациент приходит, принесите бумаги, принесите бумаги, это что, что то, что Так, ну поехали, давайте, Сережи, и подходим, и резюмируем. Потом единственное, что я резюме сделано, так что... А тут, вот, я хотел бы презентовать, рассказать немного о нашем сайте. Вот здесь еще, кстати, Краматорск, площадь Краматорска с Лениным. Вот, если вы видите, вот такой он еще целый стоит на месте. А, в чем специфика? Давайте я сейчас презентацию потом к сайту нашего предложения. Этот сайт действует по аналогу многих сайтов и госучреждений. Якобы когда они датируют потому что они... Есть на самом деле закон, я не буду, не, не буду вас обманывать, я даже не то, что не помню, я и не пытался запоминать норму закона. Для этого есть интернет, чтобы мы, мы могли посмотреть. Вот есть списки, которые говорит Светлана, на самом деле они раз в месяц э, должны обновляться в каждом медицинском учреждении, будь оно коммунальное, будь оно не коммунальное, которое э, бесплатные там услуги и медикаменты, что самое главное которые есть в наличии. Особенно это касается, очень важной у нас ситуация, самая проблемная с детской вакцинацией по всей Украине, потому что как бы, за себя, может, человек и не заплатит, но за своего ребенка все равно отдаст последнюю денежку. Мы прихотели бы предложить вам на следующем общественном слушании вынести такое, такое предложение о том, чтобы... Обновлялась статистика, централизована городским отделом здравоохранения, о том, какие медикаменты и услуги предоставляются в коммунальных закладах МИСТа бескоштовно. Как это сделано вот на у наших коллег из Одессы. Вот если вы видите, здесь буквально свежие, вы можете зайти, это идет, мы, им, мы готовы предоставить свою платформу, вот она онлайн работает, которую я включал, open Budget, Здесь вот да уже Света, уже а складно. Я бы все ж таки ваш сайт. Офп, офп, бажен. Хоть сюда написал. А, а, не, если я это сайт, фунт. то давайте, если это сайт, то все да. будет разослано. Я попрошу Светлану, да. на е-мейл. Да. Эта презентация это ж да. для да. вас, она ну я только за, если она разойдется. Мне, если вы будете заходить на этот сайт, на Змейный мист, то тоже там оставлять проблемы, потому что у нас как почему-то вот немножечко заглох. Но я хотел бы вернуться к нашим одесским коллегам. Это все-таки Светлана презентация. Вот здесь это на сайте официальном администрации Есть раздел Региональные ресурсы. Да? и пошли вот и здесь есть вот информация еще до зал, залышки ликов закупленных за с местных бюджетов и обновление 25.01.16 25.01.16 вот Арцистский район центральная районная лекарня 07.12.15 отстают немного ребята Немножко выбивается центр первинной медико-санитарной допомоги 18.01.16. То есть везде уже почти за исключением, за исключением двух закладов информация обновлена, а то и несколько раз в 2016 году. Если что-то подобное существует и задекларировано нашими властями, Донецкая и Луганская область, то зачастую, ну, я вчера смотрел на Вайдарский район, который сейчас там в Луганской области это город Части, пошел туда и там у нас плюс э, э, теперь с нами контактирует хорошо глава здраво департамента здравоохранения э, просто, к примеру, зашел знаете, когда там обновлялось? 2013 год ну, там же война там, э, в украинской территории там же такая же война, как в Краматорске там разницы нет, поверьте. Здесь, если брать Одесскую область, там есть и территории рядом с Приднестровьем, где обстрелы тоже тут просто об этом по новостям не говорят, и люди гибнут. Ну, это все просто от желания. Вот мы хотим на, наших, на следующем слушании внести инициативу о создании подобного ресурса. Но чтобы он хорошо работал, тут очень важная деталь должна быть, то, что он должен быть централизирован. То есть площадка, ради бога, сайт облрады, сайт городского совета. Мы, мы всегда сможем предоставить свой ресурс и даже почти полностью э, техническую часть проработать. Мы, потому что она уже частично проработана. Это мы все предоставим. Просто нужно этот вопрос лоббировать не только между нами или когда мы отсылаем запроты, а уже выводить, не знаю, на какой-то более серьезный уровень, потому что, о, поверьте, когда сталкиваешься с главврачами, но это люди, которые все-таки что-то весят в городе, в любом, потому что он может влиять и на общественность и просто ставить палки в колеса в этой работе. А главврачи, к сожалению, вот за исключением того же Новойдарского района в Донецкой и Луганской области...